приборы различные, кофемашины, миксеры. Я здесь покупаю иногда какие-то мелочи, потому что здесь можно какие-то прелестные вещи купить для пирожных, чтобы они остывали. Приближается Хэллоуин, все осенние праздники у нас в виде привидений, видите? Вот. Бывает мелочь, я здесь соусницу очень нежную, красивую покупала. Потом мне нравились бокалы, вот только мода была на эти бокалы, начиналась. Потом я уже в Costco покупала, видите, вот как двухуровневые, да? Они очень красивые смотрятся, и из них приятно пить кофе или чай.